Стратегия принималась в соответствии с решениями экспертной группы, которая была создана при Министерстве. Участие специалистов в этой области из гражданского сектора, а также при помощи, формировалась эта стратегия при помощи экспертов из зарубежных институций, в том числе специальной консультационной миссии Совета Европы UAM во главе с Кальмом Мажем и представителя других фондов, а также представителей ряда посольств, которые выразили желание помогать нам в процессе реформирования э, органов внутренних дел. Таким образом, э, в октябре месяце была принята э, стратегия и концепция, и в соответствии с этой стратегией мы принялись разрабатывать э, пакеты законопроектов. На сегодняшний день мы предлагаем э, 4 законопроекта, э, как продолжение первого, э, первого э, проекта, который был принят э, Верховной Рады уже имплементирован, когда речь шла об изменении структуры подготовки к, к серьезным изменениям, то, о чем сказал Андрей Анатольевич, по структурным изменениям, ликвидации АБОПа, транспортной милиции, ветеринарной милиции и ряду других функций. На сегодняшний день мы представляем ключевой законопроект. Это законопроект про национальную полицию. Також законопроект про органи внутрішніх діл. Також законопроект про э, сервісні послуги та сервісні центри Міністерства внутрішніх справ України. Ми називаємо в жаргоні э, закон про бивше МРАУ. Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо досконального регулювання відносин в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Закон, который позволяет нам имплементировать работу новой полицейской патрульной службы в новых условиях. Как технической фиксации, так и новых административных правил, которые мы предлагаем реализовать. Сначала от, от простого к сложному. Стратегия. Стратегия следующая. Министерство внутренних дел должно быть гражданским, гражданским образованием. Органом, который является лоббистом и супервайзером центральных органов исполнительной власти, которые будут осуществлять полномоченные, полномочия органов внутренних дел. К ним будет относиться национальная полиция, закона которой сейчас на столе, Национальная гвардия, пограничные, пограничные войска служба чрезвычайных ситуаций, миграционная служба. И сегодня мы предлагаем добавить еще сюда квадратик под названием э, сервисный центр. МД. Таким образом, э, министр внутренних дел не будет теперь э, министром э, милиции, министром полиции, а будет политической фигурой э, координирующей э, работу профессиональных менеджеров, которых общество поставит на эти функции. То есть профессионального полицейского, группу профессиональных полицейских, закрепленных контрактами и другими гарантиями от политической изменчивости. То есть движемся в сторону профессионализации наших функций. Второе. Демилитаризация органов внутренних дел. Речь идет о в том, чтобы избыточные функции э, милиции и других служб других дел, которые у нас сейчас есть, э, которые исполняют люди, э, одевая погоны, э, были убраны. И э, функции людей в погонах остались только на тех э, полицейских, тех пограничниках, тех гвардейцах, которые исполняют непосредственно работу, связанную с военнизированными формированиями. Это европейская норма, которая, которая будет иметь место. Третье. Уменьшается количество. Мы в соответствии с принятой концепцией стратегии должны дойти до нормы европейской практики 223, 223 милиционера да, полицейского на 10 тысяч населения. Четвертое. Мы провозглашаем полную переаттестацию кадров, имея в виду профессиональную подготовку и фильтр, который установит гражданское общество и профессиональное общество, профессиональные эксперты, для того, чтобы убрать из органов внутренних дел случайных людей, принимая во внимание все вопросы, связанные с иллюстрационными и иными процедурами. Четвертое. Мы принимаем решение о том, что общество должно все в большей степени влиять на вертикаль государственной власти, которая раньше была милиция, орган внутренних дел. Сейчас в значительной степени допущена будет децентрализация. Не в плане слома вертикали прямой государственной функции, а в плане передачи ряда функций во влияние местных территориальных громад. Как? В закон о национальной полиции внесена норма. Эта норма внесена после дискуссии, в том числе и членов комитета. И Юрий что оценка на ней настаивал. А, о том, чтобы местные территориальные громады могли а, давать оценку деятельности местных полицейских. И эта оценка могла влиять на формирование кадрового состава э, руководства полиции. Так, например, э, введена норма, что областной совет может двумя третями выразить недоверие и принять решение по, э, для э, главы национальной полиции о э, увольнении того или иного чиновника, отстранении того или иного чиновника, значит, э, работой которых люди недовольны. Далее мы обязательно констатируем, что в связи с теми изменениями, которые происходят с уменьшением количественного состава, мы говорим о необходимости мотивирования нового полицейского адекватно. То есть новый полицейский тогда будет работать и отвечать чаяниям общества, когда будет получать достойную зарплату, будучи полностью обеспеченным материальными ресурсами, бензином, машинами, правами. И э, тогда это будет эффективная полиция. Вместе с тем, утвердив э, такую стратегию, подробно расписанную на почти 60 страницах текста, и вы, она есть в открытых источниках, вы наверняка ее видели, так как вы профессионально занимаетесь этой сферой, э, мы должны ясно давать себе отчет, что у нас есть достаточно понятный переходный период отягощенной текущей непростой ситуацией и в стране, и на границе страны, связанной с ситуацией оккупации ряда наших территорий. Поэтому система изменений должна быть такова, которая должна учитывать реальные, реалии сегодняшнего дня. То есть мы должны произвести изменения так, чтобы и держать ситуацию под контролем, и в то же время не оправдывать войной отсутствие движения вперед. Это обусловило некоторые переходные нормы во всех этих законопроектах. На сегодняшний день мы предлагаем как базовый закон об внутренних дел. В этом законопроекте, который мы рассматриваем как рамочный законопроект, такой законопроект есть практически во всех европейских странах которая придерживается примерно той же модели э, правоохранной системы, что и, и мы, по крайней мере, как у нас декларировано, на сегодняшний день внесен. В нем не так много новаций, он в основном фиксирует рамочные э, и отсылочные нормы. А вместе с тем я отмечу несколько важных деталей. Законопроект законопроекте про органы научных справ проведена ответственность для законодательства Украины, положение стосовно завдань функции МВС, функционирование центральных органов выполняющей власти, деятельность которых спрямована и координируется Комитетом министров Украины через министра внутренних справ и Национальной гвардии, за организации и взаимодействия кадрового, информационного и ресурсного обеспечения На Министерство внутренних справ покладено здійснення подготовки кадров для органов внутренних справ, а также наукового, судового, экспертного та техни техни и технико-криминалистического обеспечения их правоохранной деятельности. В Кримтово до структурного МВС включено в головной центр на донесение сервисных послуг. До центра на услуг, сервисных послуг, як э, территориальные органы, а также включено в службу внутренней и властной безпеки. То есть от того законопроекта, который сразу был внесен правительством и был зарегистрирован в парламенте и находился так сказать, на обсуждении, мы приняли во внимание те замечания, которые были от членов комитета, от экспертного средовища и постарались э, все эти редакционные правки внести. Информирую всех вас, господа депутаты, что вчера вечером состоялось специальное заседание Кабинета министров Украины, на котором были рассмотрены все те поправки и изменения, которые э, мы предлагали для э, внесения в эти законопроекты. Данные поправки были Кабинетом министров приняты, и сегодня утром, как сказал Андрей Анатольевич, мы внесли э, три законопроекта на замену ранее внесенным, где были учтены эти поправки. Там правки редакционные и э, некоторые существенные. А также был внесен э, закон Украины про национальную полицию. Номер его 2822. Этот закон внесен э, после того, как были сняты два законопроекта, подным депутатами Юрием Витальевичем Луценко, который по сути выступил с автором э, текущего закона про национальную полицию, который кабинет министров носит. Мы активно обсуждали нормы этого закона а также э, с учетом э, норм не второго законодательного акта, который был сегодня отозван депутатами Чумаком и другими, э, так как наш закон принял во внимание целый ряд норм и посылок э, со стороны экспортного средовища. Э, в законе национальной полиции предусмотрено ряд новаций э, которые обсуждались и которые мы постараемся, постарались внести, и которые, на мой взгляд, являются весьма принципиальными. Так, например, речь идет о конкурсных основах при назначении на должности национальной полиции. Такие, такие процедуры конкурсов предусмотрены данным законодательным актом. В рамках этих процедур... Все подробно базы, да, расписано. Мы пошли на то, чтобы подробнее расписать то, что было да. в первоначальном варианте. Может, Процедуру да, конкурса. При Все замещении. Базы, да, э, даже майновые права и туда заходят. При замещении э, вакансий на посады и при, при, при вновь назначения. Также, как я уже сказал, в законе подробно расписаны <свят> процедуры. Функции вмешательства местных территориальных громад в осуществлении функции национальной полиции через оценку деятельности местных офицеров полиции через выдстороннее и соответствующие процедуры. Сервисные центры, бывшие МРЭО, вынесены из системы национальной полиции в отдельную демилитаризированную структуру, без погон где будут осуществляться все сервисные процедуры, связанные с автомобилями, выдача прав, технических паспортов и все остальное. Плюс туда будут отнесены функции регистрации оружия, соответствующие справки о несудимости. То есть все то, зачем гражданин, паспортные ситуации, все то, зачем гражданин так или иначе обращается в органы внутренних дел. Закон о национальной полиции предусматривает Функционирование таких подразделений, в том числе как патруль, новая полицейская патрульная служба и прописывает соответствующий функционал такого рода подразделений. Так, важно, важно отметить еще ряд новаций, которые мы внесли после обсуждений в рамках этого закона. Были замечания от коллег, и мы учли эти замечания касательно принципиально нового подхода про призначение на посады заступников керевников территориальной национальной полиции. Так, статья 114. Заступники в керевников территориальных органов национальной полиции Призначение на посады тазвельная звольняют с посады керевных территориального органа национальной полиции за похожими с керевниками профильных структурных подразделений Центрального органа э, управления национальной полиции. Відмова в погодженні призначені на посаду повинна бути вмотивована. Что происходит? Мы говорим о том, что зам национальной полиции, например, по громадской безпеке, например, областной, должен назначаться руководитель национальной полиции местного уровня, при погоджении вертикали и при наличии другого равновесного института, когда местный совет имеет право высказаться в поддержку или не в поддержку этого, этого товарища. Такая норма э, предлагалась экспертным средующим раду депутатам. Мы нашли этот баланс э, допустимым, внесли эту процедуру сюда. Досконалена процедура створения полицейских комиссий та их я, я уже уже... Да, да. 14 Не, я Статья 51. Для забезпечення прозорого добору конкурсу та просування на службу поліцейської національної поліції на підставі об'єктивного оцінювання професійного рівня та особистих якостей кожного поліцейського, відповідності їх посади, визначення и перспективи службового використання в органах національної поліції, створюються постійні полицейские комісії, що надають, що діють на постійній основі. То есть такие себе постоянные кадровые комиссии, которые, в которых участвуют представители министерства, национальной полиции и общественности, точнее представители местных и территориальных органов власти. Ну, например, от областной рады, и так Третье. Удосконалена процедура принятия органами местного самоуправления резолюции недоверия керенокан территориальных органов Петровской национальной полиции. Мы поэтому прописали детальные э, до там нюансов. Две, три, голосующие, не голосующие и так дальше. Четвертое. Обмежение просуммирования по полицейских процессским продаж шести месяцев с момента притягания к дисциплинарной или <coughs> административной ответственности тоже такое было зауважение. Статья 64. мы его знаем. Хотела только подчеркнуть. А, а, важность принципов, которые отметил министр, мы постарались вместе с нашими и с вашими коллегами найти баланс. Первое – это а, возможность профессионального роста полицейских в системе. Без этого мы систему новую не построим. Надо защищать профессионалов и дать им возможности горизонтального и вертикального роста. С другой стороны, балансируя это обязательством отчетности и подотчетности не только правительству, но и населению. Для этого мы создали три самых важных инструмента по-нашему. Это комиссии по отбору, где участвуют… А, полноценной и сильной общественной структуры, комиссия по аттестации, которая чисто профессиональная структура внутри национальной полиции, которая оценивает и передвигает горизонтально и вертикально профессионалов, и дисциплинарная комиссия, которая тоже при участии общественных представителей не допускает и минимизирует риски непатизма, коррупции и других посерьезней правонарушений структурах полиции. Я бы хотела еще добавить, что в национальной полиции мы попытались в законе, законопроекте о национальной полиции перечислить все те меры, которые оставались вне административного или криминального кодекса, но используются каждодневно при работе полиции, такие как, например, осмотр документов и так далее. И так далее. Это сделано для чего? Во-первых, чтобы у полицейского было ограничено что он может и чего не может, и с другой стороны, чтобы гражданин тоже знал, что полицейский может и что не может по отношению к нему. Это касается, конечно, полицейских мер, которые полицейский может использовать при исполнении своих полицейских функций. Одна и последнее, что я хочу добавить, подчеркнуть, при оптимизации функций, как министр сказал, мы отказались от функций, которые не должны присутствовать в полиции, так как при этом вырастает риск коррупции и не только. Мы добавили еще одно для меня лично очень важную функцию полиции, это полицейские услуги. Это значит, что мы попытались подчеркнуть, что главная функция полицейского, конечно же, и превенция, и предотвращение, и расследование, и так далее, и так далее, но наравне с этим это предоставление услуг, предоставление помощи всем и везде, где это нужно, начиная с первой медицинской помощи, если больше там никого нету и есть полицейский и заканчивая с поиском велосипеда для маленького мальчика. То есть мы пытаемся перестроиться абсолютно на новую систему, то есть служить и защищать. Спасибо. Я же, будь ласка, будь ласка. Значит, что достаточно важно, что мы внесли после общественного обсуждения законопроекта про внесение изменений до деяких задачи актов Украины, что до досконального регулирования в, Украине, в сфере забеспечения дорожного руху. Мы убрали ту норму, которая вызвала значительное колебание и много спекуляций в прессе на тему о презумпции невиновности. На самом деле, недостаточно четко сформулированная норма, которую мы для себя характеризуем как презумпцию правоты полицейского, вызвала большую дискуссию. И мы приняли решение снять эту норму, чтобы не провоцировать лучшее в условиях в целом пока еще серьезного недоверия к правоохранительной системе. Имелось в виду следующее, что э, полицейский, э, логика так сказать, нашей нормы была следующая, полицейский э, должен получить презумпцию правоты в том смысле, что общество э, человек, нарушивший с точки зрения э, полицейского правила или закон, сначала подчиняется, потом обжалует. Но формулировка такой нормы, так как это было сделано юристами нашими, э, вызвала множество трактовок, и чтобы уйти от этих трактовок, мы полностью сняли эту норму считая возможным в той или иной степени к этому возвращаться в более четком прописанном инструменте, не подвергая сомнению презумпцию невиновности гражданина, но давая соответствующие полномочия полицейскому, который может выполнять свои функции. Кроме того, основными новеллами законопроекта, собственно, почему, которые самые толстые вот в этом пакетике, и который достаточно долго находился на рассмотрении и Парламенті і в експертному середовищі, є провадження відеофіксації правопорушень в автоматичному режимі, запровадження нового віду адміністративного стягнення, штрафні бали, порядок їх нарахування та використання. Встановлення фіксованого розміру штрафу, даби збіжати корупційних каліпаний. Штраф може стягуватися на місці вчинення адміністративного порушення, незалежно від розміру, включно до за допомогою без платіжних платежних Встановлення нового порядку притягнення до адміністративної відповідальності за правопорушення в сфері безпеки дорожнього руху. Кожна патрульна машина буде обладнана бортовим комп'ютером, портативним принтером, терміналом оплати, підключена до бази даних про вчинені правопорушення та внесені рішення. Розширення повноважень міністерствує справ в сфері безпеки дорожнього руху в автоматичному режимі. Владельцы транспортных средств имеют право регрессу до людей, которые керували транспортным засобами в момент исходного правопорушения. И еще раз подчеркну, мы переходим к, э, от ситуации штрафа и санкции э, к человеку, находящемуся за рулем, условно говоря, до штрафа и санкции к собственнику транспортного средства. Если нет, собственник был за рулем, он имеет право регресса, и это процедура. Такая процедура принята в большинстве европейских стран, в подавляющем большинстве, и является, на наш взгляд, адекватной. Местная община, общественность, должно иметь инструменты контролировать полицию на месте. Мы в центре никогда не будем знать так хорошо, как они знают. Мы пошли еще дальше и разбиваем эту норму не только на патрульную полицию но даже и на другие части полиции. Но тут мы усовершенствовали в консультации с другими депутатами и с авторами альтернатив другого альтернативного закона тоже и предлагаем такую норму. Двух третьими голосов мог, может быть принято решение об отстранении недоверии конкретному руководителю любой, любого органа полицейской на местном уровне. Но чтобы не допускать коррупционного составляющего или другого любого вопросительного знака и в этом решении, министерство должно иметь право обсудить это, изучить дело и возвращаться обратно уже с материалами, документами, которые по О, делу я они выяснили. Чтобы и... вы поняли, я, извините, я это увидел до руководителя, а меня интересует обычный патрульный или участковый, который ну, просто водку пьет и ничего не делает. Вот как его снять? Одну секунду, я хотела просто дополнить, что в э, первом варианте мы говорили только о руководителях патрульных, сейчас мы развиваем на всех. И, э, и если, если э, местное самоуправление остается при своем, она уже должна три четвертами голосов подтвердить что уже гарантирует, что это решение не политическое, не политическая, а конкретная. Что касается вашего, вашей рекомендации распространить такую же норму на всех патрулей на местах, мы не против. Но, конечно, это возможно и так. Тут уже три четверти голосов не понадобится. Пожалуйста, Юрий. Юрий Романович, Я сразу же отвечу и на второй вопрос. При вашем, да. Внутренняя беспека Остается в полиции, ее не будет в Министерстве внутренних дел, потому что это следственный орган по своей натуре, и Министерство не будет полицейской структурой. Что касается подразделений по раскрытию экономических преступлений, то такое подразделение есть, и оно и предполагается и дальше. В рамках принятия законодательства Украины по Бюро Державному бюро расследований, часть функций следственных будет перед на этом управление как я понимаю, также как туда будет сконцентрированы и следствие со стороны прокуратуры и службы безопасности в части, а, в особенности в отношении государственных служащих и а, использования бюджетных средств, и также а, а, чиновников высшей категории. Вторая, второй вид надстройки антикоррупционного бюро, который еще выше находится остальное остается здесь и э, структура этой службы э, как оперативную службу будет присутствовать и выполнять свои функции nice, что касается борьбы с, э, э, nice, nice, nice. с это я кранскую, все что касается борьбы с э, с организованными бандитскими группами которые в воюющей стране э, и в, э, в поствоенной стране э, надеюсь скоро естественно появляются, то функционирует соответствующее управление по борьбе с соответствующей преступностью в рамках криминального блока национальной полиции. Кроме того, предусматривается создание спецподразделения, которое объединит в себе все соответствующие до того, находящиеся спецподразделения, от бывшего Беркута до нынешнего сокола на, как написано в стратегии, на кшталт американского СВАД. Такая концепция уже практически в завершающей стадии деталей находится. И это спецподразделение будет одним из тех органов, которые вместе с оперативниками из управления, вместе с работниками криминального блока будет обеспечивать сдерживание борьбы против организованного бандитизма которые мы будем смотреть.